Всем привет! Хочу поделиться тайным знанием в турбинных технологиях. В общем, история такая. Начался периодический свист на турбине, так как будто турбина вышла со строя. Ну, в общем, по звуку это похоже, как кабана режут. И решилась эта проблема тем, что есть вот такая вот вакуумная магистраль, которая идет с вакуумного усилителя тормозов на вот клапан тот, который N75, как-то так. И проблема была в том, что на старой магистрали был вот такой вот обратный клапан, есть тут тройничок в виде тройничка, и на нем был сломан вот этот вот отвод, и через этот отвод попадал воздух в систему, и поэтому турбина издавала такие звуки. После того, как я поменял данный узел, все стало хорошо. Но единственное, у меня осталась еще вот эта вот шланга, она уже, видать, от времени лопается, то есть надо будет и эту шлангу поменять, потому что я отъездил пару дней, все было хорошо, а потом вот пришлось кусочек срезать, потому что тут от вибрации образовывается постоянно трещины. То есть если у вас вот этот шланг, он старый, его надо тоже менять, потому что будет лопаться в этом месте и возвращаться все в прежнее состояние. Ну а так, в принципе, все. То есть единственное, хотел донести мысль о том, что если турбина засвистела, то это не значит, что турбина пришла обязательно в неисправность. Желательно проверить сразу вакуумную систему, посмотреть все шланги по вакууму. Возможно, просто-напросто у вас пропадает вакуум. Все, всем всего хорошего, до свидания.